Ночь давно опустилась на город, укрыв улицы густой тишиной, в которой даже редкие порывы ветра казались слишком громкими. За окнами медленно качались темные ветви деревьев, а дом был погружен в спокойный полумрак. Я уже собиралась ложиться спать, выключила свет в спальне и устало присела на край кровати, когда вдруг услышала тихий стук в дверь. Сначала я подумала, что мне просто показалось. Возможно, это скрипнула мебель или ветер коснулся стены дома. Но через несколько секунд стук повторился снова. Осторожный, нерешительный, будто человек за дверью сам сомневался, стоит ли беспокоить меня среди ночи. Внутри сразу появилось странное чувство тревоги. Сердце сжалось так, словно заранее почувствовало что-то важное. Я медленно поднялась и прислушалась, стараясь понять, не ошиблась ли. И вдруг из-за двери раздался тихий голос сына. «Мама, ты не спишь?» В его голосе было что-то необычное, напряжение, страх и скрытая боль, которую невозможно спутать ни с чем другим. Я сразу поняла, случилось что-то серьезное. Он никогда не приходил ко мне ночью просто так. Я быстро накинула халат и открыла дверь. На пороге стоял мой сын. Он избегал смотреть мне в глаза, нервно сжимал телефон в руках и выглядел так, будто уже много ночей подряд не спал нормально. Его лицо было бледным и уставшим, а в движениях чувствовалась растерянность. В этот момент в голове пронеслись десятки мыслей: проблемы в школе, плохая компания, драка, неприятности или что-то еще хуже. Я тихо спросила, что случилось. Но он не ответил сразу. Только медленно вошел в комнату и сел на край кровати, продолжая смотреть в пол. Несколько секунд стояла тяжелая тишина. Было видно, как трудно ему начать разговор. Часы на стене тихо отсчитывали секунды, и это напряжение ощущалось почти физически. Он глубоко вздохнул и, наконец, произнес: «Мам, я давно хотел тебе кое-что сказать». Я села рядом и внимательно посмотрела на него. В его глазах был настоящий страх. Такой бывает у человека, который слишком долго носил внутри тяжелую тайну и больше не может справляться с ней один. Он признался, что уже несколько месяцев живет с чувством вины и каждый день думает о том, как рассказать мне правду. Сначала ему казалось, что все забудется само собой, что проблема исчезнет, если просто молчать. Но время шло, а внутри становилось только тяжелее. С каждым днем тревога росла, и он больше не мог делать вид, будто все в порядке. Я молча слушала его, стараясь не перебивать. Мне хотелось сразу узнать всю правду, но я понимала, если начну давить, он снова закроется. Поэтому я просто ждала. Он поднял глаза и посмотрел на меня так, будто боялся увидеть разочарование, а потом тихо сказал, что совершил поступок, о котором теперь сильно жалеет. Тогда ему казалось, что это мелочь, что никто не узнает и ничего страшного не случится. Но позже он понял, насколько сильно ошибался. Он говорил медленно, с трудом подбирая слово, и каждое признание давалось ему почти физически больно. Я видела, как дрожат его руки, как он пытается скрыть свои эмоции, но страх внутри буквально разрывает его. И в какой-то момент мне стало больно не столько от самой тайны, сколько от того, как долго он носил этот груз в одиночку. Наверное, именно тогда я особенно ясно поняла одну вещь. Дети взрослеют не тогда, когда. Каждый взрослый способен среди ночи постучать в чужую дверь и признаться в своей ошибке. А мой сын смог, и именно этим я в тот момент гордилась больше всего. Постепенно его голос становился спокойнее. Он больше не избегал моего взгляда и уже не сжимал так сильно телефон в руках. Казалось, вместе со словами из него медленно уходит весь накопившийся страх. Комната будто тоже изменилась. Напряжение растворялось, становилось легче дышать. Когда наш разговор подошел к концу, за окном уже начинал появляться первый слабый рассвет. Темное небо медленно светлело, а в доме царила удивительная тишина, уже не тревожная, а спокойная и теплая. Сын поднялся с кровати и направился к двери. Перед тем, как выйти, он остановился и посмотрел на меня. Его взгляд уже не был таким тяжелым и испуганным, как в начале этой ночи. В нем появилась легкость, благодарность и какое-то внутреннее облегчение.
И именно в тот момент я поняла, этот поздний стук в дверь был не просто разговором. Это был момент, когда между матерью и сыном родилось настоящее доверие, то самое, которое появляется только после боли, страха и честности. Иногда самые тяжелые признания не разрушают отношения, а наоборот делают их крепче. И той ночью мой сын пришел ко мне не только со своей ошибкой, он пришел со своей взрослостью. Z.